Иосиф Бродский. Письма римскому другу. Из Марциала. Нынче ветрено, и волны с перехлёстом. Скоро осень, все изменится в округе. Смена красок этих трогательней постум, чем наряда перемена у подруги. Дева тешит до известного предела, дальше локтя не пойдешь или колено. Сколь же радостней, прекрасное вне тела, ни объятье невозможно, ни измена. Посылаю тебе постум эти книги, что в столице мягко стелют, спать не жестко. Как там Цезарь, чем он занят, все интриги. Все интриги, вероятно, да обжорство. Я сижу в своем саду, горит светильник. Ни подруги, ни прислуги, ни знакомых. И вместо слабых мира этого и сильных лишь согласное гуденье насекомых. Здесь лежит купец из Азии. Толковым был купцом он, деловит, но незаметен. Умер быстро. Лихорадка. По торговым он делам сюда приплыл, а не за этим. Рядом с ним легионер под грубым кварцем. Он в сражениях империю прославил. Сколько раз могли убить, а умер старцем. Даже здесь не существует постум правил. Может, вправду постум курица не птица, но с куриными мозгами хватишь горя. Если выпало в империи родиться, лучше жить в глухой провинции, у моря. И от Цезаря далеко, и от вьюги лебезить не надо, трусить, торопиться. Говоришь, что все наместники – ворюги? Но ворюга мне милей, чем кровопийца. Этот ливень переждать с тобой, Гетера – я согласен. Но давай-ка без торговли. Брать сестерций с покрывающего тела все равно, что дранку требовать у кровли. Протекаю, говоришь. Но где же лужа? Чтобы лужу оставлял я, не бывало. Вот найдешь себе какого-нибудь мужа, он и будет протекать на покрывало. Вот и прожили мы больше половины. Как сказал мне старый раб перед таверной, мы, оглядываясь, видим лишь руины. Взгляд, конечно, очень варварский, но верный. Был в горах, сейчас вожусь с большим букетом. Разыщу большой кувшин, воды налью им. Как там в Ливии мой постум? Или где там? Неужели до сих пор еще воюем? Помнишь постум у наместника сестрица? Худощавая, но с полными ногами. Ты с ней спал еще. Недавно стала жрица. Жрица постум и общается с богами. Приезжай. Попьем вина, закусим хлебом или сливами. Расскажешь мне известие. Постелю тебе в саду под чистым небом и скажу, как называются созвездия. Скоро постум, друг твой, любящий сложение, долг свой давний вычитанию заплатит. Забери из-под подушки сбережения. Там немного, но на похороны хватит. Поезжай на вороной своей кобыле в дом Гетер, под городскую нашу стену. Дай им цену, за которую любили, чтоб за ту же и оплакивали цену. Зелень лавра, доходящая до дрожи, дверь распахнутая, пыльное оконце, стул покинутый, оставленное ложе, ткань впитавшая полуденное солнце. Понт шумит за черной изгородью пиней, чье-то судно с ветром борется у мыса, на рассохшейся скамейке старший Плиний. Дрозд щебечет в шевелюре кипариса.